А что она рассказывала за ваш банк? Что сокращение? А ты не спросила, да? Да, быстрее даже. У нас даже так говорят, что вообще все закроют. Вот в марте будет сокращение, а потом вообще все закроют, только на 30-м оставят. Ну, один там, где у нас центральный офис, на Металлурга 30. Но остальные все закроют. Так, не, ну я 7. Я не знаю, какая имеет. Слушай, а у вас Никита? Нет? Чтобы не подскочил.